И снова доброе утро. И снова мы с соседями едем. Катька учит стихотворение Бородино недоученное. А у нас метель сегодня такая, что сдувает прям вот вообще. Вон видно прям. Так, жвачки быстро это, вот туда, чтобы не жевали, как верблюдики. Верблюдики мои. Давайте, чмоки. Все, созвонимся. Пока. Давайте, пока-пока. Кать, за руку Вику держи. Ой, чтоб тебя не сдуло. Пока. Вот, опять полный автобус, все на работу с Междуреченска. О, смотрите, что творится. Ой-ой-ой. Еще машины поднимают. Подметают. Вы на рыбалку? Да. Холодина же такая. Холодина? Конечно, еще и заметать. Вас там заметет такой. Холодина будет, когда 30 будет. Это тоже будет холодина. Это будет вообще ложись и помирай. Заметет же так, сугроб такой будет. Ой. У нас там рыбаков сидит куча, прям краешки реки подзамерзли, и уже такие лунки битые. И везде рыбаки. Прям завывает метель, аж вот прям. А там вон какое небо. Северный юг, полюс. Фу, полюс. Только не хватает сияния северного. Прям видно, как тучи плывут. Ветром сносит их. Ой-ой-ой. Я в толстой куртке. Кофту, правда, не надела. Только шарф такой теплый намотала. Но меня прям насквозь. С Катюшкой мы очередной бой выдержали. Чтоб она носки надела теплые под сапоги. Она вопила, что ей туго, как всегда. И чтобы шапку она теплую надела, а не лепездрячку осеннюю. Сейчас доедут, дозвонятся. Вот мы только что вот тут шли. Следов вообще нет, все замело. И ветер шумит. Ой, побежала я домой. Ой, холодяка. Какая. Так, сейчас утренние дела. А потом... Хотя не знаю. Забила кормить кур с утра. Вот так вот рано, в 7 утра. Раньше провожу детей на автобус. Или мужа с детьми на работу. И иду кур кормить. А сейчас мы их вообще зарубить хотели, потому что они перестали нестись. Комбикорм тут кончился, все зерно. Я говорю, давай, подобьем вот так, чтобы докормить до последнего. И все. И нафиг их завалим всех на выходных. Тут муж приходит, говорит, что-то наши куры стали подозревать, 3 яйца принес. А мы их не кормили, потому что, ну, все покончалось, и я такая, ну, фиг с ними. Но так как они 3 яйца снесли резко, пришлось наварить картошки им с зерном. Вот, так что либо перекормили, они голодные тут посидели и начали нестись, либо действительно у нас куряки-подозреваки. Чует настроение хозяев, что сейчас их это хода придет. Тучи над крышей несутся. Тучки-жучки. Вот что чистили, что не чистили. Все уже занесло, ничего не видать. Кошмар. Кошмар, кошмар. Уголь мы. Ой, Марфочка. Да ты моя девочка, ты гуляешь. Сейчас я тебя запущу домой. Уголь. Ну ладно, нормально угля. Орех. И тут еще вот этот обычный гортоповский. Зато бесплатный. Но горит орех, я вам скажу, прямо... Сколько там получается? 2 ведра уходит на сутки. Марфа, пойдем домой. Кс-кс-кс. Марфуша. Марфуша, иди сюда. Пойдем. Кс-кс. Пойдем домой. Кс-кс-кс.
А, не хочет так. Ладно, пойду ее вылавливать. Там кошмар, что творится. Смотрите, что. Я только зашла, сорвала штору, дверь открыла настежь. Кошку я не поймала. Она куда-то зашкерилась. Ой, прям снег за это заметает. Серебристые снежинки надо мной кружат. Ай-яй-яй. Не, слушайте, реально, в такую погоду рыбачить. На одном конце червяк, на другом конце дурак. Я так не согласная. Кошка, а ты не проявилась? Кошка не проявилась. Дверь придется закрыть прям на этот. На замок, иначе она опять откроется. Ой, слышно прям. Жуть какая. Пойду чай горячий пить. Хреново Сибирь, блин. Что творится? Ужас. Сидит, гипнотизирует. Спалили кота за добычей палочек кукурузных. Такой, а чё? Я ничего? Я не брал? Долго будешь притворяться, рыжий хвост? Рыжий. Сидит в стену, смотрит. Вообще кошки на столе у меня тут. Вот. О, и Букс из домика вышел. Началась добыча. Макрос, я фиксирую. Наглая ты морда. Вот наглая ты морда же. Смотри, что делает. Не добыл? Не добыл. Ну давай, неудачник, старайся. Ты такой наглый, ты бы хоть бы лапой доставал. Ты всю морду туда суешь. Добыл палочку. Ах ты скотина. Ну чё ж это мои палочки, а? Добыл. Наглая морда. Это тут вылизывается. Красота. Ну все, хватит с тебя. Макрос. Дай доесть палочку. Все, иди отсюда теперь. Макрос. Вот самый голодный в мире кот. Свой корм съели, куриный корм подожрали. Пришел мой пиздить. Все? Наелся? Сейчас вторую порцию пойдет тырить. Фигу вот не дам больше. Фигу тебе, дорогой. Все, нету. Уехала пачка. Пятипачка уехала. Ну и что ты будешь делать теперь? Хрен на столе у меня чесаться, эй.
Давай я тебя почешу. Давай я тебя почешу. Последнюю крошечку нашел. Обездолили кота. Отобрали палочки. Ой, красота. Иди уже, короче, отсюда. Наглая морда. Кс-кс. Красавчик мой. Кс-кс-кс. Ты мой красавчик, да? Кс-кс-кс. А то себе вообще пофигу. Интересно, семечки он тоже? Все прилег. Думал, семечки сейчас будут тырить. Терпеть не могу выбираться из дома зимой. И хотя еще календарно не зима, но мне так холодно. Ой. Короче, двор опять весь завален. Хотя все это прибиралась. Короче, не прибралась. Здравствуйте. Мишка, иди домой. Мешок выскочил гулять. Так. Мы поехали забирать детей. Точнее, одну Катьку со школы. Еще заедем в библиотеку. Книжки сдать. Книжки я там обычно беру штук по 6, по 8. И потом также кучу их издаю. Офигеть, прокатали тут траншеи. Ой, скорей. Пока большая машинка не доехала до нас. Я бегу. Скорее закрываю. Вот так. Вот. Короче, сдадим книги. Мелкую заберем. Старшую, наоборот, в школу сдадим. Пускай грызет гранит наук. И заедем еще. Хозтовары кончились. О, я пакет не взяла. Я забыла пакет для хозтоваров. Придется покупать. Вот. Да что ж такое-то, ремень? Что это за ремень противный, не отстегивается? Лёль, помоги мне. Мы не можем меня пристегнуть. Такая дергалка. Ну что это за фигня-то? Все хватает, нет? Бери трубку. Пристегнуться не дают спокойно. Вот, короче, библиотека, а потом хозтовары и что-то еще. Ну ладно, уже звонят. Вот такой же кот у меня живет белый. И этого потом, если будет возможность, я куплю в подарок. Ой, я его пошевелила. Понятно, хорошо. Постараемся тогда дать. И мышка, и вот этот зверь мне нравится. Это Зайса. Зайса. Хорошо. Кролики. Ой, какой мишка. Я опять забыла фамилию имя мастерицы, которая это делает. Пойдем. Это вот наша библиотека. Пойдем, сдадим книжки. Стеллажи. Здесь я себе развалы книжные нашла. Ну, банкет какой-то праздник или, может, презентация. Ну, мы еще быстренько сдадим, наберем и поедем. В Виколуповой. Иди. Сегодня мероприятие, мы тут пришли за книжками. Клондайк. Это я все еще не читала. А вот это все уже читала. Ну, может, скажет. Поет. Ну вот сейчас сдадим и... Ну, в принципе, вот еще что-то нашла тут. Нет, все это я читала. Читала. О, здравствуйте. Что это у вас сегодня такое здесь? Мероприятие? Ага.
А мы такие с книжками пришли. Леня, помоги с диванчиком, что ли. Помоги с диваном. Нет, боком лучше повернуть. А, он просто его так. Гера какал. Не, боком, Лёль, надо было боком. Это чтобы туда хода не было. Можно при желании сесть там на диванчик и книжечку читать. Мы же не работники библиотеки. Тем более надо... Так, все. Сходили в библиотеку. Говорят, тут тоже будут коды требовать. Куриный код. Я говорю, ну тогда читателя в моем лице, как говорится, вы потеряете она. Так что, ну, в принципе, всегда остаются электронные книги, конечно, хотя я не люблю читать книг с электронных или с планшетов, или там еще с чего-то. Я люблю бумажную книгу в руках держать. Так что посмотрим, как. Так, и сейчас поедем. Давай я помогу на работу к отцу и мужу. А по пути, наверное, в магазин. Пристегивайся. Двор, в котором куча котиков. Ну вот. Так. Мы приехали за хозтоварами в магазин Доброцен. В принципе, только потому, что он по пути к мужу на работе. Хомяк, здесь нет булочек. В Доброцене булочек нету. Здесь не булочки, здесь всякие печеньки, которые в коробках закрыты. Что, муж мне с дочерью уверяют, что здесь булочки есть. Ну, пойдем посмотрим, какие здесь булочки есть. Лохотрон очередной. О, с игрушками. Ой, Лёш, привезли новогодний. Дочь, ну у нас этого всего много. У нас нету гирлянды на... Ну, эта гирлянда капец неинтересная. Я такую не хочу. Гирлянду я предпочитаю интересненькую какую-нибудь. Ну, поехали. Вот такой большой склад. Склад-магазин. Лопаты тоже есть дома. Санки тоже дома есть. Ну, хоти новые санки. А я новый телефон хочу. Потому что мой пишет почему-то на внутреннюю память. Гад такой. Иди на зебер. Пишет внутрь, и все, и места нету. У него место резко кончается. О, у нас такая штука есть, которая знак аварийный. Есть? Хорошо. На всякий случай. На бегемоте? Бегемот, бегемот. Так. Надо было по той краске, по тому ряду. Ты уже там? Молодец. Ой-ой. Какая большая штука. И вот паста зубная. Пасточка. Нет, подожди, нам нужна зубная паста. Можно я выберу? Мама, можно Какая я же? выберу? Я тебе только недавно щетку новую купила. Ты забыла, что ли? О, шампуньки. Это какие? Комплексный уход 7 трав. Давайте синий возьмем. Яблоко. А 2 в одном, он как раз с этим. Да? Ну, можно и синюю взять, а можно и вот эту. Сколько? Не знаю сколько. Чем больше, тем лучше. Чтобы не менять часто шампунь. Ну, взял бы вот эту зелененькую, которая 7 трав, сразу с этой. Да, вот так. Да, упаковочку. И все. Ну, я имела в виду на одну больше. Ну ладно, пусть та будет. Пойдем в этот пасту зубную. А можно я пасту сначала выберу, а потом ты будешь хотеть? Простую саму. Вот это вот, чтобы на нее садиться, здесь держаться и кататься на горке.
Здрасте, пожалуйста. У вас санок-ледянок дома столько, что... А чего я еще говорила? А, эту бумажку. Нет, потому что санок у вас штук 10 ледянок. Не нет, а да. Нет. Я ей говорю, что да, она говорит, что нету. Спорщица великая. О, фристи с гречкой. А еще здесь очень-очень вкусные пирожные Наполеон. Это что? Корм? Это что за корм такой странный? Лилу. Отличное пищеварение, крепкий иммунитет. Дорогой? Сколько стоит? 204. Ух ты ж. Ну давай попробуем. Давай 2 пачки возьмем. Будут, Как раз корм кончается. будут кушать, не будут. Он уже кончился у нас. Что я сказал? Пирожники. Пирожники Наполеон здесь вкусные. Да, они где-то там в холодильнике. Фу, рыбы пахнет. Я не люблю запах рыбы. Нет, нету их тут. Вот эти... О, точно, вот оно. Вот он, Наполеон. Только почему-то он стал такой... Нет, это медовик, наверное. Точно, это медовик. Ну что ж такое-то? Не трогай, это тоже медовик. Я хочу медовик. Нет, а я не хочу медовик. Мы в прошлый раз его брали, здесь он нам не понравился. А Наполеона нету почему-то. Возьми. Ну вот, расстройство, Наполеона нету. Эклер только с фисташками. Мама, у нас Ну и ладно. такая колбаса. Да, я знаю, что он скончился. Но за колбасой мы поедем не сюда. Колбасу я предпочитаю брать в другом месте. А где булочки? А здесь максимум хозтовары только. Пойдем. Ну, выход и там тоже есть. Все, пойдем. Молоко здесь. Оно здесь нормальное разве? Вот и я не знаю. По-моему, в прошлый раз здесь брали невкусное оно. А какое брали? С молоком нам вечно не везет. Дети так его быстро выпивают еще. А, вот такое брали, по-моему, тяжин, да? Невкусное. Не будем, ладно. Пойдем. Вы сами сказали невкусное. Ау. Ну, это уже на твой вкус смешная эта девочка. Какое нравится, такое бери. Сливочное, крестьянское, традиционное. Может, мы продукты не здесь или здесь? Ну, смотри сам. А, на жарку? Ну, на жаркую можно и вон то. Да можно, возьми. Я тут уже замерзла. Пойдем. Я пошла на выход. Я вас там подожду. Ты тоже пошла на выход? Кетчуп кончился. Ой-ой-ой. Ну на тебе кетчуп. Я думала, такой возьмем. Нет, такой не надо. Такой совсем фу. А в ленте, нет, ошибаюсь, не в ленте, в метро. Там вот перед холодильниками куча пледов лежит, чтобы в плед закутаться. И это Мороженое. мороженое. Нет, пока нет. О, кстати, масла нету. Да ты картошку-то зачем обгладила? Нечаянно? Ребенок взял и погладил картошку. Масло. Ня. Ну вот уже раз и полная корзина. Ну вообще надо, потому что картошка уже все. Что, брать? Ты думаешь, она тут хорошая? Ой, в общем, ладно. Закупаемся, а потом на работу.